Двери приемного покоя не просто разъехались. Их вышибло с таким звуком, будто в стекло врезался маневровый тепловоз. И вместе с клубами морозного пара, стелющегося по полу живым тяжелым одеялом, в стерильную духоту больничного коридора ввалилось нечто огромное, хрипящее и черное. Оно не шло. Оно ползло, скребя когтями по дешевому скользкому кафелю, волоча на старой, задубевшей от ледяной корки брезентовой подстилки, человеческое тело, уже не похожее на человека, скорее на восковую куклу, забытую на морозе. В абсолютной тишине, разорвавшей монотонный писк дежурного монитора и бормотание телевизора в будке охранника, раздался только тяжелый влажный стук падения двух тел и тихий, почти человеческий стон собаки, которая наконец-то дошла. Секунду ничего не происходило. Время в России умеет останавливаться в моменты катастроф, давая нам возможность набрать воздуха перед криком. Дежурная медсестра Леночка, сидевшая за стойкой с кружкой полуостывшего чая, медленно, словно во сне, разжала пальцы. Кружка с логотипом «С новым 2018 годом» полетела вниз. Звон разбитой керамики прозвучал, как выстрел. Осколки брызнули по полу, смешиваясь с коричневой лужей и клубами пара, которые уже добрались до середины холла. «Господи Иисусе!» — выдохнула Леночка, и в этом шепоте не было ни капли профессионализма, только бабий, внутренной ужас. Из своей стеклянной будки высунулся охранник дядя Витя. Его лицо еще секунду назад, расслабленное над сканвордом, исказилось гримасой непонимания. Он схватился за резиновую дубинку на поясе. Движение рефлекторное, бессмысленное против того, что лежало на полу. «Эй!» — крикнул он, но голос дал петуха. «С собаками нельзя! Куда прешь? Убирай псину!» Пес, лежавший грудой грязной, свалявшейся шерсти, медленно поднял голову. Это было страшное движение. Каждой мышце приходилось бороться с окоченением. Он повернул морду к охраннику и оскалил зубы. Но это не был оскал агрессии. Пес не рычал. У него просто не было сил на звук. Он беззвучно показывал клыки. Желтые, старые, стертые о жизнь. И в его глазах, затянутых красной сеткой лопнувших сосудов, читалось одно: «Только тронь. Убью». Я стоял в дверях ординаторской, застыв с папкой истории болезни в руках. Я видел многое за 20 лет стажа. Ножевые после пьянок, ДТП на гололеде, передозы в подъездах. Но здесь было другое. От этой пары, собаки и человека, веяло могильным холодом, физически ощутимым. Сквозняк от открытых дверей уже лизал лодыжки, но холод шел не оттуда. Он исходил от самой фигуры старика. «Отставить, Витя!» Мой голос прорезал тишину, резкий, командный, привыкший перекрикивать сирены. «Руки убрал!» Я бросил папку на кушетку и рванул вперед, перепрыгивая через лужу чая. «Каталку! Быстро! Реанимацию! Лена, звони Петрову, код синий!» Я упал на колени рядом с телом. Брезент, на котором лежал старик, был куском старой рекламной растяжки. Жестким, ломким. Сам старик лежал в позе эмбриона, колени прижаты к подбородку. Осмотр занял 3 секунды, но врезался в память навсегда. На нем было пальто. Добротное советское драповое пальто с каракулевым воротником, какие носили интеллигенты в 80-х. Сейчас оно стояло колом, превратившись в ледяной панцирь. Пуговицы были вырваны с мясом. Видимо, пес тащил его зубами за ворот, когда брезент застревал. Под пальто виднелась пижама. Фланелевая, в нелепую синюю клетку, домашняя, уютная. Жуткий контраст с грязным полом приемного покоя. Но страшнее всего были ноги. На левой ноге болтался валенок с резиновой подошвой. Правая нога была босой.
Носок сполз и висел на пальцах, обнажив ступню. Она была белой. Не бледной, а именно белой, как кусок мрамора или сала. Алебастровая кожа, на которой даже грязь казалась неестественно яркой. Я сорвал перчатку, приложил ладонь к шее старика. Ничего. Кожа была ледяной. Не прохладной, как у покойника, а промерзшей, твердой, как дерево на морозе. «Дядя, ты меня слышишь?» — крикнул я ему в ухо, одновременно пытаясь нащупать пульс хоть где-то. Пес, лежавший вплотную к старику, вдруг дернулся и накрыл своим телом ноги хозяина. Он пытался греть. Сам, дрожа крупной дрожью, от которой по его шкуре ходили ледяные катышки, он отдавал последние крохи тепла этому куску льда. «Палыч, он мертвый», — прошептала подбежавшая Лена, глядя на белую ногу. Ее трясло. «Заткнись!» — рявкнул я. «Пульс! Есть! Нитевидный! Редкий, как... Раз, два...» Сердце старика билось. Медленно, с перебоями, ударяя в кончики моих пальцев раз в 5-6 секунд. Тук. Тишина. Тук. Это была жизнь, цепляющаяся за край обрыва одними ногтями. «Каталку подгоняй!» — заорал я на застывшего санитара Мишу. «Витя, двери закрой, тепло уходит». Мы подхватили старика. Он был легким, сухим, невесомым, как высушенный кузнечик. Когда мы перекладывали его на каталку, его рука, закоченевшая в согнутом положении, ударилась о металлический борт со звуком деревяшки. Пес тут же вскочил. Его лапы разъезжались на чае и талом снегу. Подушечки были стерты в кровь. Я увидел на кафеле смазанные алые отпечатки. «Не пускать!» — крикнул Витя, делая шаг вперед. Пес издал звук, похожий на кашель, и рванулся к каталке, чуть не сбив санитара. «Витя, отойди!» — я перехватил взгляд собаки. «Пусть идет. Если остановим, он нам тут глотки перегрызет. Лена, везем!» Мы побежали. Колеса каталки визжали, вписываясь в поворот коридора. За нами, тяжело дыша, цокая когтями и оставляя кроваво-грязный след, бежал огромный черный пес, отказываясь отпускать того, кого он тащил через ночь, через лес, через смерть. Меня зовут Андрей Павлович. Для пациентов я доктор, помогите. Для начальства единица штатного расписания. А для себя? Для себя я просто усталый человек в белом халате, который слишком много курит и слишком мало спит. Мне 52 года. 20 из них я провел здесь, в стенах Центральной районной больницы города Н. Это обычный российский город, каких тысячи. Город, где хрущевки стыдливо прячутся за высокими заборами новых жилых комплексов, где весной асфальт сходит вместе со снегом, а разговоры на кухнях до сих пор важнее, чем новости в интернете. Моя вотчина — приемное отделение, чистилище, место, где город выплевывает свои беды. До того, как двери разлетелись в щепки, эта смена была похожа на кисель. 17 декабря. За окном минус 27. Сиротская зима, как говорила моя бабушка. Когда нет ветра, но воздух такой плотный и колючий, что каждый вдох обжигает легкие, а птицы замерзают на лету, падая камнями в сугробы. Внутри было тепло. Старые чугунные батареи жарили так, что приходилось открывать форточку, впуская морозную струю. Пахло тем, чем пахнет в любой больнице России в 3 часа ночи. Хлоркой, старой бумагой, остывшим кипятком и едва уловимым запахом безнадежности. Я сидел в ординаторской и заполнял карты. Это отдельный вид пытки. Переписывать человеческую боль на язык кодов МКБ-10. Иванов И.И. Ушиб мягких тканей головы, алкогольное опьянение. Петрова А.С. Гипертонический криз, отказ от госпитализации. Ручка царапала дешевую серую бумагу.
За стеной на посту Леночка тихо спорила с кем-то по телефону. Я знал, о чем она говорит. О кредите. О том, что бывший муж опять не прислал алименты, и о том, что надо купить сыну зимние ботинки, а до зарплаты еще неделя. Обычная жизнь. Жизнь, в которой героизму нет места, есть только бесконечное «надо». Санитар Миша дремал на кушетке в коридоре, прикрыв лицо газетой «Аргументы и факты». Миша — человек-функция. Он может спать стоя, может тащить 100-килограммового пациента на 5-й этаж без лифта, матерясь так виртуозно, что заслушаешься, а может нежно, как ребенка, обтирать бомжа, которого никто другой и палкой не тронет. Я встал и подошел к окну. Подышал на стекло, протаивая глазок в морозном узоре. Двор больницы был пуст. Желтый свет фонаря выхватывал из темноты кусок забора и черные скелеты тополей. Дальше начинался лес. Наш знаменитый городской бор, который тянется на километры. Летом там шашлыки и музыка, зимой — мертвая тишина и лыжня, которую прокладывают пенсионеры-энтузиасты. Сейчас лес стоял черной стеной. Он казался враждебным. Я поежился, хотя в комнате было жарко. Есть в русской зиме что-то фатальное. Она не прощает ошибок. Забыл варежки, отморозил пальцы. Уснул на лавке, не проснулся. Сломалась машина на трассе, молись. Я насыпал в чашку растворимый кофе. Порошок упал на дно сухим стуком. Я любил эти минуты тишины перед рассветом, когда город спит самым крепким сном, и кажется, что ничего плохого уже не случится. До утра осталось всего 3 часа. Досдать смену, сесть в свою старенькую Ниву, прогреть мотор, слушая, как он чихает и кашляет, и поехать домой, к пустому холодильнику и коту, который будет орать, требуя еды. Я не знал, что через минуту этот уютный, понятный мирок рухнет. Я не знал, что из той черной стены леса к нам выйдет кто-то, кто перевернет мое представление о верности. Я просто стоял и смотрел, как закипает чайник. Щелчок кнопки чайника совпал со звуком удара внизу. Я вздрогнул. Кофе так и остался незаваренным. Началось. Реанимационный зал встретил нас гудением ламп и запахом озона. Здесь было ярче, чем в коридоре. И этот свет, беспощадный, бестеневой, высветил каждую морщинку на лице старика, каждую царапину на его пергаментной коже. Мы переложили его на стол. Он был жестким, как манекен. Суставы не гнулись. Холод сковал их, превратив синовиальную жидкость в клей. «Осторожно!» — шикнул я на Мишу, который попытался распрямить ногу старика, чтобы снять остатки штанов. «Не гни! Сломай шейку бедра, как сухую ветку. Режь одежду». Ножницы звякнули о металлическую лотку. Лена, закусив губу так, что та побелела, начала разрезать фланель пижамы. Ткань трещала, обнажая худое ребристое тело. Грудная клетка старика едва поднималась. Впалый живот, выступающие тазовые кости. «Господи, в чем душа держится?» — прошептала Лена, отбрасывая лоскуты ткани в ведро. «В собаке она держится», — буркнул я, подключая монитор. «Клей электроды. Быстро, но нежно. Пик. Тишина. Пик». Звук кардиомонитора был похож на редкие капли воды, падающие в пустой таз. Частота 32 удара в минуту. Фибрилляция предсердий. Сердце не билось, оно дрожало, как замерзший птенец. Температура ядра 26,8. Голос анестезиолога Тани, которую мы выдернули из сна, был ровным, но я видел, как дрожат ее пальцы, набирающие лекарства в шприц. «Палыч, это терминальная стадия. Если сейчас начнем греть, холодная кровь с периферии хлынет в центр и остановит сердце. Эффект after-drop. Знаю, Тань, знаю». Я потер переносицу. Очки запотели. «Греем только центр. Теплые растворы в 2 вены.
Катетер Фалея с теплым фурцелином. Одеяло с обдувом на грудь и живот. Ноги и руки не трогать, пусть остаются ледяными пока. В углу у самой двери зашипел пес. Я оглянулся. Он не лежал. Он сидел, шатаясь от усталости, но не позволяя себе лечь. Его голова была опущена, но глаза неотрывно следили за нашими руками. Как только Миша подошел к столу со шприцем, пес издал низкий, утробный звук. Это было не рычание хищника. Это было предупреждение опекуна. «Тихо, Буран. Тихо, брат». Я почему-то решил называть его так. Первое имя, что пришло в голову на улице. «Мы свои. Мы чиним». Пес дернул ухом, услышав мой тон, и немного расслабился, хотя мышцы на его шее остались каменными. Процесс отогревания — это скучная, страшная рутина. Здесь нет киношных дефибрилляторов и криков «Мы его теряем». Здесь есть тихая война за каждый градус. 27, 27,3, 27,5. Я смотрел на лицо старика. Сейчас, когда с него смыли грязь и иней, он выглядел странно, величественно. Высокий лоб, изрезанный глубокими бороздами, густые седые брови, нос с горбинкой. Это было лицо не рабочего с завода, не пропойцы. Это было лицо человека, который много читал или много думал. Его руки лежали поверх термоодеяла. Длинные, узловатые пальцы. На безымянном пальце правой руки след от кольца, которое носили полвека, а потом сняли. Кожа там была светлее и тоньше. Вдовец. «Палыч, смотри». Лена кивнула на монитор. Кривая на экране дернулась, пошла рваными пиками, а потом вдруг выровнялась, став чуть чаще. Тук-тук. Тук-тук. «Синусовый ритм возвращается», — выдохнула Таня. 38 ударов. 40. Греемся, ребята. Мы его вытаскиваем. В этот момент старик глубоко, со всхлипом вдохнул. Его грудная клетка поднялась высоко, ребра натянули кожу, и из горла вырвался звук. Что-то среднее между стоном и именем. Вера», — прошелестел он сухими, потрескавшимися губами. Пес в углу тут же вскочил, когти цокнули по кафелю. Он сделал шаг к столу, игнорируя Мишу, игнорируя провода. Он подошел к изголовью и ткнулся мокрым, огромным носом в ладонь старика, свисающую с края стола. Я хотел было крикнуть «Нельзя!», но слова застряли в горле. Рука старика еще минуту назад безжизненная дрогнула. Пальцы медленно, неуверенно сжались, зарываясь в жесткую шерсть на холке пса. «Буран», — прошептал старик, не открывая глаз. «Ты здесь, хороший мальчик. Мы дошли?» «Дошли, отец, дошли», — ответил я вместо собаки. «Ты в больнице, ты в тепле». Пес лизнул старику щеку. Один раз. Шершаво, властно. Мол, живой старый дурак, живой. А потом снова сел, прижавшись боком к металлической ножке стола каталки. Теперь он был спокоен. Он сдал вахту. К 6 утра кризис миновал. Температура тела поднялась до 34. Это все еще гипотермия, но уже не смерть. Старик спал. Теперь уже настоящим, лечебным сном, под действием седативных и тепла. Мы перевели его в палату интенсивной терапии. Маленькая комнатка на одну койку, рядом с сестринским постом. Пес пошел следом. Никто, даже грозная санитарка тетя Валя, пришедшая мыть полы, не посмел ему возразить. Она только поворчала: натоптали ироды, и аккуратно обошла мокрой тряпкой место, где улегся пес. Я сидел на посту и курил в открытую форточку,
нарушая закон о запрете курения в медучреждениях. В такие ночи законы пишутся дымом. Рядом на столе лежали вещи нашего ледяного гостя. Их было немного. Жалкая кучка мокрой одежды и содержимое карманов. Я надел перчатки и начал перебирать улики чужой жизни. Платок. Старый, клетчатый, матерчатый платок, простиранный до дыр. Монетки. Рублей 15, мелочью. Сломанная расческа и футляр. Футляр был кожаным, потертым до рыжины, с тиснением «Ленинград». Я нажал на кнопку замка. Она щелкнула туго, неохотно. Внутри не было очков. Там лежала фотография. Черно-белая, с фигурными краями, пожелтевшая от времени. На фото молодая женщина в платье в горошек, смеющаяся, запрокинув голову, и мужчина в строгом костюме, держащий скрипку. Они стояли на фоне какого-то фонтана. На обороте выцветшими фиолетовыми чернилами было написано «Гагры, 1968. Саша и Вера. Счастье». Саша. Значит, его зовут Александр. «Александр», — пробормотал я. А Вера — это та, кого он звал. Я полез во внутренний карман пальто. Пальцы нащупали что-то твердое за подкладкой. Я потянул. Подкладка, истлевшая от времени, поддалась. В мою ладонь выпала маленькая металлическая табличка на цепочке. Армейский жетон? Нет, слишком легкий. Я поднес его к свету настольной лампы. Это был адресник, такой, какой вешают на ошейники собакам. Но он был пришит к подкладке пальто изнутри. На нем было выгравировано: Александр Петрович Воронов. Потеря памяти. Сын. +7 9. Телефон. Ниточка в реальность. Я посмотрел на Лену. Она дремала, положив голову на сложенные руки. «Лен, просыпайся», — тихо сказал я. «Мы нашли, кто он. И, кажется, мы нашли сына». Лена вскинулась, потирая лицо. «Звонить будешь?» «Буду. 6 утра. Самое время для плохих и хороших новостей». Я набрал номер. Гудки шли долго, тягучие, сонные гудки. Наконец трубку сняли. Голос был хриплым, недовольным, явно спросонья. «Да, кто это?» «Это из центральной районной больницы», — сказал я официальным тоном, который всегда включался у меня на автомате. «Кем вам приходится Александр Петрович Воронов?» Тишина на том конце провода стала звенящей. Сон слетел с собеседника мгновенно. «Отец». Голос дрогнул, потом наполнился страхом. «Что с ним? Он жив? Мы ищем его со вчерашнего вечера. Я заявление подал, Лиза Алерт. Он жив?» «Жив», — успокоил я. «Тяжелое переохлаждение, но стабилен. Он у нас. Приезжайте». «Слава Богу», — выдохнул мужчина. Слышно было, как он встает, чем-то шуршит. «Я сейчас, я быстро. Диктуйте адрес». Я продиктовал, положил трубку. Казалось бы, хэппи-энд. Родные найдены, старик спасен. Но что-то меня грызло. Какая-то заноза. Я вспомнил глаза собаки. Пес не спал. Он лежал в дверях палаты, положив голову на лапы, и смотрел на меня через весь коридор. Я взял из шкафчика бинт, бутыль с перекисью и мазь левомиколь. «Пойду, Лен, у нас еще один пациент, неоформленный». Я подошел к собаке. Пес напрягся, но не зарычал. «Дай лапу, герой», — сказал я, садясь на корточки. «Надо обработать, иначе завтра не встанешь». Пес колебался секунду. Потом медленно, с тяжелым вздохом протянул мне правую переднюю лапу. Подушечка была счесана почти полностью. Розовое мясо, сукровица, грязь. Он прошел по насту, по льду, по асфальту километры, таща на себе вес взрослого мужчины. Каждый шаг был болью, но он не бросил. Я полил перекисью. Пена зашипела, стала бурой. Пес дернулся, заскулил тоненько, пощенячьи, но лапу не отдернул. Он терпел.
Он понимал, что я делаю. «Терпи, брат, терпи», — шептал я, накладывая мазь. «Ты же мужик, ты же солдат. Как тебя зовут-то по-настоящему? Буран? Граф? Полкан?» Пес смотрел мне в глаза. В его взгляде была такая бездонная вековая мудрость, что мне стало не по себе. Казалось, он сейчас откроет пасть и скажет: «Живи как хочешь, доктор. Главное, не выгоняй, пока он не проснется». Я забинтовал все 4 лапы. Теперь он был похож на неуклюжего медвежонка в белых носках. «Ну вот», — я похлопал его по холке. Шерсть была жесткой, как проволока. «Теперь жить будешь». В этот момент входная дверь в приемный покой открылась. Раздался быстрый, нервный стук каблуков дорогих ботинок. Я поднялся, отряхивая колени. На пороге стоял мужчина лет 40. Хорошая куртка, кожаная сумка через плечо, лицо ухоженное, но сейчас искаженное гримасой смеси страха, раздражения и усталости. Сын. Пес, увидев его, не вскочил. Он даже не вильнул хвостом. Он издал низкий, глухой рык. Шерсть на его загривке встала дыбом. И я понял. Хэппи-энд отменяется. Начинается драма. Мужчина, стоявший в дверях, был словно вырезан из другого мира. Мира бизнес-ланчей, подземных паркингов и страховок «Каско». Его куртка «Канада Гус» стоила, наверное, как 3 моих месячных зарплаты. А на лице читалась та специфическая смесь брезгливости и тревоги, с какой благополучные люди обычно заходят в государственные учреждения. «Где он?» — спросил он вместо приветствия. Голос был хорошо поставлен, но сейчас он срывался на визг. «Я сын. Игорь Александрович Воронов. Где отец?» Я шагнул ему навстречу, преграждая путь. Не потому, что я люблю власть вахтера, а потому, что в реанимации не место истерикам. «Спокойнее, Игорь Александрович». Я говорил тихо, понижая тон, чтобы вынудить его прислушиваться. Это старый врачебный трюк. Александр Петрович спит. Кризис миновал, но ему нужен покой. Игорь выдохнул, плечи его опустились, будто из него выпустили воздух. Он провел ладонью по лицу, стирая маску агрессии. Под ней обнаружилось усталое серое лицо 40-летнего мужика, которого жизнь загнала в колесо. «Слава Богу», — пробормотал он. «Вы не представляете. Я чуть с ума не сошел. Эта сиделка, я ее убью. Я ей плачу 50 тысяч в месяц, а она...» Вдруг его взгляд упал вниз. Туда, где у стены, сверкая белизной свежих бинтов, лежал пес. Лицо Игоря мгновенно изменилось. Если секунду назад там была усталость, то теперь появилась холодная, злая узнаваемость. «А этот...» — он ткнул пальцем в сторону собаки, словно указывая на кучу мусора. «Этот что здесь делает?» Пес не шелохнулся. Он только чуть приподнял верхнюю губу, обнажив клык. Тихо, беззвучно. Но воздух между ними натянулся, как струна, готовая лопнуть. «Этот», — сказал я, выделяя каждое слово, — «притащил вашего отца из леса. На себе. 4 километра по сугробам». Игорь фыркнул, нервно дергая молнию на куртке. «Притащил. Как же? Это он его и увел. Вечно он за ним таскается. Я отцу 100 раз говорил: не прикармливай дворняк. Это антисанитария, это блохи. А теперь что? Он в больнице, а эта псина здесь? Вы вообще знаете, что это нарушение санитарных норм? Я буду жаловаться главврачу». Я смотрел на него и чувствовал, как внутри закипает та самая тяжелая русская злость. Не ярость, а глухая тоска от человеческой слепоты. Передо мной стоял человек, который искал виноватых, потому что боялся заглянуть в зеркало. «Жалуйтесь», — спокойно ответил я. «Хоть в Минздрав, хоть в ООН. Но пока я здесь дежурный врач, собака останется здесь.
Потому что это единственное существо, которое не бросило вашего отца умирать в сугробе». Игорь осекся. Он посмотрел на меня, потом на пса. В глазах собаки не было страха перед хозяином жизни. Там было презрение. Пес знал про Игоря все. Знал, как тот кричал на отца, когда старик забывал выключить газ. Знал, как тот брезгливо морщился, меняя памперсы. Знал, что любовь здесь измеряется чеками за сиделку. «Ладно», — процедил Игорь. «Я хочу увидеть отца. Сейчас. Только тихо и без сцен». Я кивнул Лене. Она открыла дверь палаты. Мы вошли. В палате пахло лекарствами и той особенной стерильной чистотой, которая бывает только ранним утром. Старик лежал на высокой кровати, укрытый 2 одеялами. Его лицо на белой подушке казалось высеченным из слоновой кости. Дыхание было ровным, но слабым. Игорь подошел к кровати, он замер, глядя на отца. Я видел, как дрогнул его кадык. Все-таки он любил его. По-своему, искалеченный, больной любовью сына, который устал быть родителем собственному родителю. «Пап», — шепнул он, — «ну куда тебя понесло, а? Ну что тебе дома не сиделось?» Старик не ответил. Он был далеко, в своих медикаментозных снах. В этот момент в палату, стуча когтями и шурша бинтами, вошел пес. Он протиснулся между ногой Игоря и кроватью, бесцеремонно оттеснив сына бедром. Сын пошатнулся, но промолчал. Пес положил тяжелую голову на край матраса рядом с рукой старика и тяжело вздохнул, закрывая глаза. Картина была завершена. Семья воссоединилась. Только сын в этой семье был лишним. «Пойдемте, Игорь Александрович», — я тронул его за локоть. «Ему надо спать, а нам с вами надо поговорить». Мы вышли в коридор. Утренний свет уже заливал холл грязно-серым светом, делая лица землистыми, а тени резкими. Больница просыпалась. Где-то загремели ведрами санитарки, запахло манной кашей из пищеблока. Игорь рухнул на жесткую банкетку для посетителей, расстегнул куртку, достал пачку дорогих тонких сигарет, повертел в руках и спрятал обратно. Вспомнил, где находится. «Вы меня осуждаете, доктор?» — сказал он не вопросительно, а утвердительно. «Я вижу. Все вы осуждаете. Сдал отца, не досмотрел. А вы пробовали?» Он поднял на меня глаза. В них стояли слезы, злые, мужские слезы бессилия. «Вы пробовали жить с человеком, который не помнит, кто вы такой? Который каждый вечер собирается домой, в квартиру, которой нет уже 20 лет? Который может открыть газ и уйти гулять? У меня 2 детей, доктор. Младший 3 года. Я боюсь оставлять их одних в комнате с дедом. Это ад. Живой ад. Каждый день». Я молчал. Что тут скажешь? Деменция — это проклятие, которое забирает человека по частям, оставляя оболочку. Это трагедия, где нет злодеев, есть только жертвы. «Рассказывайте», — просто сказал я. «Как он оказался на улице?» Игорь потер лицо ладонями. «Я в командировку должен был лететь сегодня. Вчера вечером собирался, суета. Сиделка Галина, она с ним уже год. Вроде нормальная баба была. Я уехал в офис за документами, вернулся поздно, часов в 10. Дверь не заперта, Галины нет, отца нет». Он сжал кулаки так, что костяшки побелели. Она, сука, напилась. Просто взяла бутылку коньяка из моего бара и напилась. Уснула, наверное. А он... У него же идея фикс, Вера, мама моя. Она умерла в 2005-м. А он все ждет ее с работы. Думает, что они живут в старом районе, на Заводской. Там сейчас промзона и лес. Вот он туда и пошел, в тапочках и пальто поверх пижамы. «А собака?» — спросил я. Игорь поморщился, как от зубной боли. «Да прибился этот полкан или барон. Отец его звал Буран.
Пес жил у нас во дворе, в частном секторе. Отец его подкармливал тайком. Котлеты таскал, колбасу. Я гонял, ругался, а отец... Он же как ребенок стал. Это, говорит, мой друг, он меня понимает. Я хотел его вывести, честно. Вызвать отлов, но невозможно же. Огромная псина, грязь, шерсть. Игорь замолчал, глядя в пол. Вчера, когда я вернулся и понял, что отца нет, пса во дворе тоже не было. Я думал, сбежал. А он, оказывается, за ним пошел. Не просто пошел, поправил я. Он его выследил, нашел в лесу и не дал замерзнуть. Вы понимаете, что температура была минус 27. Отец бы умер через час. Собака легла на него, грела своим телом. А когда он перестал двигаться, потащила. Вы видели ее лапы? Игорь промолчал. Он смотрел на дверь палаты. За этой дверью лежало его прошлое, которое он не мог отпустить, и его настоящее, которое он ненавидел. И между ними лежал пес. Живой укор его совести. «Что теперь будет, доктор?» — спросил он тихо. «С ногами. Обморожение второй-третьей степени. Пальцы, скорее всего, сохраним. Но реабилитация будет долгой. Ходить он сможет не скоро. «Пансионат», — твердо сказал Игорь. «Я больше не могу. Я нашел хорошее место, частное. Там уход, там врачи. Я не вытяну это дома. Просто физически не вытяну. Завтра же оформлю перевод, как только его можно будет транспортировать». «Это ваше право», — сухо сказал я. «А с собакой что?» Игорь посмотрел на меня с искренним недоумением. «В смысле? Куда ее? В пансионат с собаками нельзя? Домой я ее не возьму. У жены аллергия, да и вообще. Зачем она мне? Затем, что она спасла жизнь вашему отцу. Спасибо ей». Игорь достал бумажник, вытащил 5000-ную купюру и положил на банкетку рядом со мной. «Купите ей корма. Или что там собакам надо. А потом, вызовите кого-нибудь. Или выпустите. Она уличная, привыкнет». Меня обожгло. Не купюра. Она была просто бумажкой. Меня обожгла эта деловитая простота предательства. Он откупался. Он искренне считал, что за подвиг можно заплатить чаппи, а за любовь — чеком в пансионат. Я не стал брать деньги. Я встал. «Заберите свои деньги, Игорь Александрович. У нас медицина бесплатная, а совесть не продается». Я развернулся и пошел к посту медсестры. Мне нужно было кофе. Крепкого, черного, горького кофе, чтобы перебить привкус этой беседы. У стойки стояла Лена. Она слышала все. Ее глаза были полны слез. «Палыч», — шепнула она. «Он что, серьезно? Пса на улицу?» «Серьезно, Лен. У него евроремонт и аллергия. У него жизнь расписана по минутам, и в этой жизни нет места для чуда». Я посмотрел в сторону палаты. Дверь была приоткрыта. Там внутри происходило что-то важное. Старик проснулся. Я тихо подошел к двери и заглянул в щель. Александр Петрович не спал. Он лежал, повернув голову к собаке. Его рука, забинтованная, слабая, свисала с кровати и гладила огромную, лохматую голову пса. Пес стоял, положив морду на матрас, и смотрел на хозяина. И в этом молчаливом диалоге было больше смысла, чем во всех словах, сказанных Игорем. «Буран», — шептал старик. Голос его был скрипучим, как старая дверь, но в нем звучала ясность. «Ты не бойся, мы с тобой. Мы еще сыграем. Скрипка, она на шкафу. Ты только не уходи. Вера скоро придет. Она добрая. Она тебе косточку даст». Пес тихонько вильнул хвостом. Он знал, что Вера не придет. Но он был готов ждать ее вместе с хозяином вечность. Я отошел от двери.
Решение созрело во мне мгновенно, как кристалл льда в перенасыщенном растворе. Завтра Игорек увезет отца. Это неизбежно. У него доверенность, у него права. Он заберет старика в свой стерильный пансионат, где тот угаснет за месяц от тоски. Но собаку я ему не отдам. И на улицу не выданю. К черту аллергию. К черту мой собственный одинокий быт и старого кота Василия, который будет в шоке. В моей Ниве багажник большой. Поместится. «Лена», — сказал я, возвращаясь на пост, — «найди мне телефон ветеринарки, той, что на Октябрьской. Скажи, пусть готовят операционную. Надо лапы зашивать по-нормальному. И узнай, сколько стоит самый большой мешок корма для крупных пород». Лена улыбнулась. Сквозь слезы, но улыбнулась. «Поняла, Палыч. Сделаем». Но история на этом не заканчивалась, потому что жизнь — лучший драматург, и она приготовила нам еще один поворот. Тот самый, который превращает бытовую драму в притчу. День вступал в свои права неохотно, словно через силу. За окном висело низкое, белесое небо, давящее на крыши панельных домов свинцовой тяжестью. В приемном покое началась пересменка. Время суеты, звона ключей, передачи дежурных журналов и запаха свежего растворимого кофе, которым новая смена пыталась взбодрить себя перед 12-часовым марафоном. Игорь Александрович Воронов действовал быстро и эффективно. Он был менеджером кризисных ситуаций не только на работе, но и в жизни. Пока я обрабатывал лапы псу, он уже успел договориться с частной платной скорой помощью. «Реамобиль будет через 20 минут», — сообщил он, убирая телефон в карман. Вид у него был деловой, собранный. Эмоции утреннего срыва были упакованы в жесткий контейнер рациональности. «Я все оплатил. Перевозка, палата люкс в пансионате «Забота», круглосуточная сиделка. Там хорошие врачи, Андрей Павлович, лучшие в области». Я кивнул, не отрываясь от бинтов. «Я знаю «Заботу». Хорошее место. Стерильное». В моем голосе звучал сарказм, но Игорь предпочел его не заметить. Для него «стерильное» означало «безопасное». Для меня — «безжизненное». Мы вошли в палату к старику. Александр Петрович не спал. Он лежал, уставившись в потолок, и пальцами правой руки перебирал край одеяла, словно нащупывал невидимые струны. «Папа», — громко, как говорят с глухими, сказал Игорь, — «мы едем. Собирайся». Старик медленно повернул голову. В его глазах на секунду мелькнула ясность. «Куда, Игорюша? Домой? На заводскую?» «Домой, папа, домой. В санаторий. Там тепло, там кормят». Игорь врал легко, как дышал. Это была ложь во спасение, та самая, которой вымощена дорога в ад, одиночество. Старик засуетился, пытаясь приподняться на локтях. «А Буран?» — спросил он тревожно. «Буран где? Он же не ел, и лапы. У него лапы болят, Игорюша». Игорь застыл на секунду. Я видел, как ходили желваки на его скулах. «Буран. Буран потом приедет, пап. Он на другой машине. Ему уколы надо делать. Доктор за ним присмотрит». Он посмотрел на меня. Взгляд был требовательный. «Подыграйте, не усложняйте». Я мог бы сейчас устроить скандал. Мог бы сказать старику правду. Твой сын хочет выкинуть твоего спасителя на помойку. Но зачем? Чтобы спровоцировать инфаркт у 80-летнего старика. Чтобы убить его последнюю надежду. Иногда милосердие требует молчания. «Да, Александр Петрович», — сказал я, чувствуя, как слова царапают горло. «Буран останется у меня. Подлечим лапы, откормим. Ему нельзя сейчас ехать. Трясет в машине». Старик посмотрел на меня. Долго, пристально. Мне показалось, что он все понял. Деменция — странная штука. Она стирает имена и даты, но она обостряет интуицию.
Он понял, что сына он больше не увидит таким, каким помнил, и что собаку он видит в последний раз. «Вы хороший человек, доктор», — прошептал он. «Вы ему на скрипке не играете. Он не любит высокие ноты. Он выть начинает. Вы ему просто радио включите. Маяк. Мы с ним слушали». «Я запомню», — пообещал я. «Радио «Маяк». В коридоре послышался шум колес. Приехали санитары из заботы. Крепкие ребята в красивой синей форме. Они действовали профессионально, без лишних слов. Переложили старика на мягкие носилки, укрыли пледом. Игорь шел впереди, неся пакет с вещами отца. Мы двинулись к выходу. Пес, лежавший у поста медсестры, вскочил, он не лаял. Он просто пошел за каталкой. Он хромал на все 4 лапы, его белые бинты уже посерели от пыли, но он шел упрямо, шаг в шаг за колесами. У автоматических дверей процессия остановилась. Санитары выкатили каталку на морозный воздух к распахнутым дверям желтого «Мерседеса». Игорь обернулся. Пес стоял на пороге. Датчики дверей сработали, и стеклянные створки замерли в открытом положении, впуская холод. «Ну все», — сказал Игорь, глядя на собаку. «Давай, псина. Пока. Спасибо за деда». Он не подошел, не погладил. Просто бросил это «спасибо», как кость. Пес сделал шаг на улицу. «Назад!» — мой голос хлестнул, как кнут. Пес замер. Он посмотрел на каталку, которую уже грузили в машину. Посмотрел на старика, чье лицо мелькнуло в окне. Старик поднял слабую руку и прижал ладонь к стеклу. Пес издал звук, который я не забуду никогда. Это был не вой, не скулёж. Это был выдох. Глубокий, тяжелый выдох существа, которое понимает. Его предали. Снова. Но он также понимал другое. Его хозяин спасен. Его миссия выполнена. Двери реамобиля захлопнулись, взревел мотор. Машина, мигая маячками, медленно выехала со двора и растворилась в сером утреннем тумане. Пес стоял на крыльце и смотрел ей вслед. Снег падал на его черную шерсть, не тая. Он превращался в статую. Памятник верности, который оказался не нужен этому городу. «Пойдем». Я положил руку ему на холку. Она была горячей. «Пойдем, брат. Нечего тут стоять. Простудишься». Пес не шелохнулся. Он ждал, пока красные огни машины исчезнут за поворотом. И только когда последний отблеск погас, он тяжело опустил голову и позволил мне увести себя обратно в тепло. В тепло, которое теперь казалось пустым. Смена закончилась в 8 утра. Я ждал дежурства Иванову, молодому хирургу, который с выпущенными глазами слушал мой рассказ о ночном происшествии. «И что, ты его заберешь?» — спросил он, кивая на угол ординаторской, где на моем старом бушлате спал пес. «Палыч, ты псих. Это ж кобель взрослый. А у тебя Васька. Они же разнесут тебе квартиру». «Васька интеллигент. Договоримся», — отмахнулся я. «А этого мне девать некуда. Не на мороз же». Я собрал вещи, выписал сам себе рецепт на антибиотики для собаки. Человеческие подходят, если дозу рассчитать. Забрал пакет с кормом, который Лена успела купить в круглосуточном магазине за углом. «Вставай, Буран!» — позвал я. Пес открыл глаза. В них больше не было той искры, что была ночью, когда он вел старика. Глаза потухли. В них поселилась вселенская тоска. Он встал тяжело, кряхтя, стараясь не наступать на больные подушечки. Мы вышли на задний двор к парковке для персонала. Моя Нива, верная боевая подруга цвета баклажан, стояла сугробом среди иномарок.
Я открыл багажник. «Давай, сам не запрыгнешь», — сказал я, подхватывая пса под живот. Он был тяжелым. Килограммов 40, не меньше. Сплошные мышцы и кости под свалявшейся шкурой. Он не сопротивлялся, обмяк в моих руках, доверяя мне свою жизнь, раз уж прежняя кончилась. Я уложил его на старое одеяло, которое всегда возил с собой на всякий случай. Пес тут же свернулся калачиком, уткнув нос в хвост. Мы ехали по просыпающемуся городу. Радиомаяк, как и просил старик, бормотало что-то про курс доллара и пробки. Я осмотрел зеркало заднего вида. Пес лежал неподвижно. Он не смотрел в окно, ему было неинтересно, куда его везут. Ему было все равно. Мой дом — старая сталинка с высокими потолками и скрипучим паркетом. Кот Василий, рыжий наглый монарх 15 лет от роду, встретил нас в прихожей с выражением крайнего недоумения на морде. Он выгнул спину, распушил хвост и зашипел, увидев черную гору, ввалившуюся в его владение. «Цыц!» — сказал я коту. «Это гость, жить будет с нами. Не обижай его, он контуженный». Буран на кота даже не посмотрел. Он прошел, вернее, проковылял в комнату, выбрал место у балконной двери, где дуло по полу, и рухнул там, тяжело вздохнув. Так началась наша совместная жизнь. Жизнь двух одиноких мужиков и одной собаки с разбитым сердцем. Первые 3 дня он не ел, он просто лежал, отвернувшись к стене. Я менял ему бинты, уговаривал, совал под нос миску с мясом. Он пил только воду, и то, когда думал, что я не вижу. Он умирал. Не от ран, не от истощения. Он умирал от тоски. Собаки умеют это делать, выключать жизнь внутри себя, когда теряют смысл существования. Я звонил в пансионат. Узнавал про Александра Петровича. «Стабилен», — отвечали мне сухим голосом администратора. «Кушает, спит, иногда зовет какую-то Веру». Я не стал говорить псу, что хозяин жив. Собаки не понимают слов «пансионат» и «деменция». Они понимают «бросил» или «умер». Для Бурана Александр Петрович умер, и он собирался уйти следом. В среду вечером, придя со смены, я понял, что надо что-то делать. Пес лежал на том же месте, взгляд остекленел. Нос был сухим и горячим. Я сел рядом с ним на пол, включил торшер. Достал из шкафа футляр со скрипкой. Да, я тоже когда-то играл. В музыкальной школе 40 лет назад. С тех пор инструмент лежал на антресолях, собирая пыль. «Ну что, брат», — сказал я, — «дед говорил, ты не любишь высокие ноты. Давай проверим». Я провел смычком по струнам. Звук получился ужасным, скрипучим, фальшивым. Скрипка рассохлась. Я забыл, как держать пальцы. Но пес дернул ухом. Я попробовал снова. Простую гамму. До, ре, ми. Пес приподнял голову. Он посмотрел на скрипку. В его глазах мелькнуло узнавание. «Помнишь?» — спросил я. «Он играл тебе?» Я начал подбирать мелодию. Что-то простое, дворовое. «Темная ночь». Мелодия поплыла по комнате, неумелая, хромая, но живая. И тут произошло чудо. Пес медленно, с усилием сел. Он запрокинул голову и запел. Это не был вой. Это было пение. Тихое, тоскливое, удивительно попадающее в тональность. Он подпевал скрипки, выводя рулады своей собачьей тоски. Мы сидели на полу в пустой квартире. Врач, не умеющий играть, и пес, потерявший хозяина. Мы выли на пару о нашей жизни, о том, что все уходят, о том, что холодно, и о том, что нам почему-то все еще нужно жить. Когда я закончил, Буран подошел ко мне. Он положил тяжелую лапу мне на плечо и лизнул в нос. Потом он подошел к миске и впервые за 3 дня начал есть. Жидно, давясь, разбрасывая корм по паркету. Он выбрал жизнь. Прошел месяц. Январь выдался снежным. Город завалило по самые крыши. Каждое утро перед сменой мы с Бураном идем гулять в парк. Его лапы зажили,
Остались только шрамы, на которых шерсть растет белой. Он больше не хромает. Он красивый пес. Крупный, гордый. Прохожие оборачиваются, спрашивают породу. «Дворянин», — отвечаю я, — «из рода сердечных». Мы не забыли, Александр Петрович. Раз в неделю по выходным я сажаю Бурана в машину, и мы едем за город, к высокому забору пансионата «Жабота». Внутрь нас с собакой не пускают, санитарные нормы, но я договорился с охранником. За пачку хорошего чая и блок сигарет он разрешает нам подойти к забору с тыльной стороны, там, где гуляют пациенты. Мы стоим у сетки рабицы. Александра Петровича вывозят на коляске в полдень, он сильно сдал. Он почти не ходит, сидит укутанный в плед и смотрит на лес. Игорь платит исправно, отец одет тепло, ухожен, но лицо у него пустое. Когда мы подходим к забору, Буран начинает тихо скулить. Он просовывает нос в ячейку сетки. Старик поворачивает голову, он щурится, всматриваясь вдаль. Зрение подводит его. «Вера!» — кричит он слабым голосом. «Вера, это ты?» Буран не лает, он знает, нельзя пугать. Он просто стоит и машет хвостом. Старик улыбается. Он не видит собаку. Он видит тени своих воспоминаний. Но он чувствует присутствие родной души. «Я знал, что ты придешь», — шепчет он ветру. «Я подожду. Я никуда не ухожу». Мы стоим так минут 10. Потом санитарка увозит коляску в корпус. Мы с Бураном идем к машине. Он запрыгивает в багажник сам. Легко. Жизнь продолжается. Она не идеальна. В ней нет голливудских финалов, где все чудесным образом исцеляются и живут в одном большом доме. В России финалы другие, тихие. Но пока мы есть друг у друга, я, Буран, кот Василий и память о старике с футляром от скрипки, мы держим оборону. Против холода, против равнодушия, против ночи. И вы знаете, мне кажется, мы побеждаем. Потому что вчера, когда мы возвращались с прогулки, Буран вдруг остановился, посмотрел на меня и улыбнулся. По-настоящему, во всю свою зубастую пасть. И я понял, весна будет. Обязательно будет.